Черный крест на груди итальянца. Ни резьбы, ни узора, ни глянца. Небогатым семейством хранимый и единственным сыном носимый. Молодой уроженец Неаполя. Что оставил в России ты, Наполи? Почему ты не мог быть счастливым над родным итальянским заливом я, убивший тебя под Моздоком? Так мечтал о вулкане далеком. Как я грезил на волжском приволье хоть разок прокатиться в гондоле, но ведь я не пришел с пистолетом отнимать итальянское лето. Но ведь пули мои не свистели над священной землей Рафаэля. Здесь я выстрелил, здесь, где родился, где собой и друзьями гордился, где предания о русских народах никогда не звучат в переводах. Разве Среднего Дона излучено, итальянским ученым изучено? Нашу землю, Россию, Россию, разве ты распахал и засеял? Нет, тебя привезли в эшелоне для захвата далеких колоний, чтобы крест из ларца из фамильного вырастал до размеров могильного. Я не дам свою родину вывести за простор Средиземных морей. Я стреляю, и нет справедливости справедливее пули моей. Никогда ты здесь не был и не жил. Но разбросано в снежных полях итальянское синее небо, застекленное в мертвых глазах.